Давай, Джина, давай. Ух, хорошо. Долго мы на тарзанке не висели. То погода не та, то понос, то золотуха. Соскучилась, Джинка? Возьми ее, возьми, Джина, дай ей. Вот так, дай. Хорошо, Джина, возьми. Возьми, Джина. И улетела. Ну-ка, стой, Динка. Молодец. Дай, дай, Дина. Плюнь, плюнь. А хорошо, хорошо, давай, давай, давай. А молодец. Возьми, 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 Джин, возьми. Ручи, ручи. Ух, ее, дай ей, ну-ка дай. Джина, ух, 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 возьми. А хорошо. Ух, ух. Возьми, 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 возьми. Молодец, Джина, молодец. Это ты как-то там это за ниточки берешься. Тайсон, а ты что здесь у меня лазишь? А ты, собака, мячик стащил. Тазик, давай, я тебе побросаю. Тайс, дай. Оп. Эть. Иди сюда. Голос, Тайсон. Голос. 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 Ну. Ай, молодец. Вперед. Ух ты. Сегодня прям плюс 16. Он, видите, сразу не хочет бегать. Жарко. Тенек сразу убежал. Ну ладно, пусть лежит. Давай, Джина, дай ей, дай ей. Хорошо. Давай ей, давай, Джина, давай. Возьми. Возьми, Джина. Ух. О, здесь хорошо цвет передается, Джинкин, прям реальный такой, молочный шоколада, как она есть передается. Давай, давай. Ух. Молодец. Давай, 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 Джин, давай. О, просто когда Тайсон рядом стоит, она злиться начинает и сильнее трепать начинает. Стой, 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 стой. Стой, стой, стой. Полный рот ниток у тебя, стой. Тазик, на тебе мячик. Ех. И убегает в кусты сразу. Вот хитрец, а не хочет играть. Ему лишь бы поваляться. Давай, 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 Джин, давай. О, смотрите, у него какие бицепсы, трицепсы, там плечи накачанные. Ай, хорошо. Молодец. Ай, хорошо. Да, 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 давай, давай, моя хорошая сучка. Ай, хорошо. Вот так, да. Давай, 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 Джина, давай. Ну что, немножко позанимались. Тазиком тоже поигрались. Сейчас пойдем в озеро искупаемся. Давно не купались. По-моему, мы в этом году один раз купались. И то тогда холодновато было. Джинка купалась, помните, в этом? В ДНХ в Москве, в озере. А сегодня плюс 16, жарко, я думаю, нормально сейчас. Не знаю насчет Тазика, вот Джинка пускай искупается. Потому что она поработала, ей жарко. Сейчас, я думаю, охладиться будет хорошо. Плюнь. Молодец. Возьми. Ай, ты моя зайка, иди ко мне. Моя ты сладкая. Ты нитки проглотила только что. Ну-ка дай. Вот, стой. Застряла между зубов, Джина. Да повернись ты сюда. Ладно, все, пойдем мы на озеро, короче. Молодец, Жиночка, поработала. Хорошенькая девочка. Пойдем на озеро, да, искупаемся. Папка сворачивается. А, Джинка уже бежит, самая первая. Стоять. Стоять. Пошли.
Ошейник надо снять, Джина. Пойдем, там вон рыбаки сидят. Подальше. Джина, камни. Пойдем подальше, отойдем, чтобы рыбку им особо не пугать. Тайсон. Стой. Дай. Стой, дайте вам ошейники сниму. Тазик, наверное, тоже пойдет. Так. Так. Стой. Пошли. Давай, Джина, вперед. Да, вот здесь подальше встанем. Ура! Ай, молодец! Давай. Ой, наглоталась водички, да? Ты моя хорошая. Дай, дай, дай. Че ж ты ее? Туда. Тайс, куда ты забрал? Короче, забрал и убежал. Нету, вот Тайса забрал, Джинка. Иди вперед, плыви. Ищи. Джина, ищи давай. Вперед. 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 Лапку что-то приподняла заднюю, видите, которая побаливает. Ну-ка, ко мне. Ко мне. Стой. Дай посмотрю. Да вроде прям таких открытых ран нет никаких. Вперед, Джин, вперед. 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 Давай, давай, вперед. Ай, молодец, вперед, Джина. Ищи. Ладно, давай я ей брошу. Просто хочу, чтобы она сама поплавала без мяча, потому что мячик. Аккуратно, аккуратно. Мячик, когда она берет, она захлебываться начинает. Без мячика плавает нормально. С мячиком, видите, полный рот воды. Просто она загребает. Видите, как загребает. Сейчас попробую обмануть, чтобы она подумала, что я бросил и поплывет сама. Вперед! Молодец! Ищи, ищи! Я ее обманул. Давай ищи, вперед! Ищи, Джина! Во, видите, вот так обманул. Пускай немножко отдышится без мячика. Тайсон, давай ищи тоже. Вперед, Тайсон. Вперед. Тайсон что-то это... Не горит желанием, да? Поплавать. Погода-то хорошая. Там на пляжу уже, видите, даже загорают. Только вот не надо рядом со мной отряхаться, Тайсон. Я тебя прошу. Ищи, Джина. Ищи. Вперед. Ищи. Молодец. Вот тоже тренинг хороший для собаки. Плавание. Тарзаночка немножечко там разогрелись. И вот здесь охладились. Классно. Тут и дыхалка, и вся группа мышц работает. Очень хорошо вот плавание. Видите, она на тот берег поплыла. Как это, андатра. Быстро плавает, смотрите, шук-шук-шук-шук. Смотрите, как плывет быстро. Молодец. Но Джинка в этом плане вообще, она это, бесстрашная. Может хоть в океан поплыть. О, Тайсон решил, короче. Смотри, Тайсон, чтобы она тебя случайно не утопила там. Вот, Тайс, ты походу разучился. Думаю, что-то как не получается. На дно я ухожу. Не, лучше я обратно поплыву, да, Тайсон?
Молодец. Ну и правильно, нечего тебе плавать, у тебя лапки, нафиг на дно еще пойдешь, придется папке тебя спасать. Чего, Джинка, никак не нашла, да? Нету, да, Джиночка? Ай, молодец, красотка. Ай, молодец. Видите, она лапку приподнимает заднюю. Блин, когда же она у тебя заживет? Вот поменьше лизать будешь когда, тогда все и заживет. Болит, болит он, видите? Потому что здесь решетка туда впивается, ей неприятно. Все, ладно, пойдем. Особо не будем мочиться. Хотя мы и так намочились. На, Тайсон любит таскать. Бери, пошли. Бери, пошли, Тайс. Бери ошейник, пошли. На, Джинка, бери, пошли. Нет, да, Джина не таскает. Вот Тайсон таскает. Бери, пошли. Молодец, Тайс. Бери, пошел. Джина, отобрала. Смотри, собака. Давай, бери, пошли. Тайсон у меня в этом плане молодец. Он вообще любит все таскать. Ему сумки дашь с магазина, вот он будет таскать. Видите? Потаскун. Я его даже не учил этому. Ему просто самому нравится. Просто берет в пасть и тащит что-нибудь. Породы разные. У кого-то фишка там на тарзанке висеть, у кого-то вот, к примеру, ошейники таскать, да? Молодец, Тайс, пошли. А Джинкин я в руках таскаю. Нельзя. Пошли сюда. Джинка нашла какую-то мягкую игрушку. И давай с ней играться. Смотрите, трепет, трепет. Тайс молодец, с ошейником ходит. Вот только не надо ее... Ай, молодец, да, да, да. Давай, давай, давай. Только не надо ее разрывать, а то сейчас... Разлетятся все ошметки от зайки. Давай, Джина, возьми. Ай, хорошо. Джина поймала зайца и растрепала. Да, потом будут говорить в комментариях. Ой, бедный ребенок какой-то потерял зайца. Твоя собака растрепала. Надо было оставить, вдруг вернуться. Мы его вообще нашли, он там в лесу. Ну как, не лесу, а в лесопарке. И он такой уже грязный был, видимо, давно валялся. Так что ничего страшного. Да, Тайсон? Молодец, Джина. Давай, давай. Джина, апорт. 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 Ай, молодец. Дай папка посмотрит. Апорт. Дай. Дай. Блин, хороший заяц. Дай. Смотрите, какой он такой прочный. Хороший зайчик, Джиночка. Даже смотрите, у нее на носу бриллиант настоящий. Возьми. Ехай. Что, Тайсон, иди тоже у Джинки подбирать зайца. Где Джина? Ну не обтирайся об меня, ты весь мокрый. Собака. Джина, ну-ка не рви. Не рви. Дай. Молодец. Давай, давай, давай. Ай, молодец. Ай, молодец. Давай, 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 трепи, трепи. Дай. Дай. Там это, там став идет, сейчас... На поводок, хотя бы ошейник надену, Джинки. Стой! Давай, возьми. Опа! Да куда ж ты, блин? На меня-то прыгаешь. Давай, давай, давай. Ай, молодец. Давай, трепи, трепи, Джина, трепи. Ай, молодец.
А, хорошо. Давай, давай, давай. Давай, дрыпи, дрыпи. А, хорошо. Апорт. Апорт. Ай, молодец. Дай, дай. Опа. Ай, молодец. Давай, трепи, трепи. Ай, хорошо. Давай, давай. Ай, Таисик, иди забирай. Иди забирай, Таисик. Давай, Джина, давай, давай, апорт. Вон, видите, амстав сзади. Этот, как его? Норт. С кем Таисик облаивался. Давай, Джина, трепи, трепи. Ай, хорошо. Таисик обтирается, сушится. Ай, ты мой малыш. Молодец. Просто когда говорю о порте, ей хочется и трепать, и нужно и папки тащить, чтобы она не рвала. Говорю так, дай, дай. Ой, Тайсон, ты дурак, что ли? Смотри, он до сих пор на нее прыгает. Ага. Ага. Да, Тайсон, она тебе сейчас даст просраться. Тайсон, что ты об меня обтираешь? Ты же мокрый. Специально вот об меня трется, мокрый. Шабака, ты шкура мокрая. Шкура ты мокрая. Вот зараза, смотрите, вот она всегда так делает. Джина! Коплю, нельзя. Нахрена ты это делаешь? Фу. Просто нельзя его потрепать и все. Зачем ты его грызешь? Такой зайка был хороший. Джина съела зайку. О! Ух, возьми. Ай, молодец. Надо было ее на тарзанку повесить. Но мы тогда его еще не нашли. Ну-ка не рви. Фу. Ну, короче, все, она больше не будет его трепать, она сейчас все внутренности будет доставать. А это потом придется собирать, видите, вот так вот. Джина, ну-ка, все, нельзя, дай. Все, дай, плюнь. На лавочку сейчас посадим зайку и пойдем дальше. Оп, это выбросим. Стой, не воруй, Джинка, ты своровать хотела, а? Эй. Так вот мы ему залатаем. Ты ему щеку прогрызла, Джина, смотри. Насквозь. Короче, рваная рана, зашивать придется бедного зайку. Нельзя, пусть сидит, Джина. Нет, нельзя. Эй, та, Джина. Нельзя, пошли, все, оставь. Пошли, нельзя. Тазик, а где твой ошейник, Тайсон, ищи. Потерял ошейник, видите? Джина! Ищи, Тайс, ошейник. Давай сюда. Ищи. Дай. Нельзя. Пусть лежит. Спит. Пусть спит. Иди, помоги Тайзику ошейник найти, Джина. Ищи, Тайс. Ищи. Ищи ошейник. А, нашел? Ну, давай сюда. Чего ты встал? Я тебе надену. Давай, дай мне. Ай, молодец. Я вижу эту птичку, которая вот сейчас поет. Она вот в этих кустах. Он прыгает, видите, не знаю, вам видно, нет? У нее так широко рот открывается, когда она поет. Соловей. Маленький такой, серый. О, вот отсюда хорошо видно. Вон он, видите?
центре кадра. По-моему. Ну да. Вон, видишь, головой вертит. Вон, вон, видите, прыгает. Ты уже почти сухой. А, нет, внизу еще мокрый. А Джинка почти сухая. Молодец, Джина. Она быстро сохнет. У нее шерстка, видите, короткая вообще. Внизу, наоборот, сухая, сверху чуть-чуть мокрая. А Тайсон наоборот. Сверху высох, а внизу мокрый. Много шерсти внизу же. Ха-ха, Тазик заигрывает. А Джина уже все, не дается. Гоняет. Давай, давай, Джина, вперед. Ох! Не давайся, правильно. Молодец. Нефиг пристраиваться. Пошли. Друзья, я даже не успел пощелкать карабином. Джинка обернулась, видит, что я поводок достал. И все сразу остановилась. Молодец. Да, Тайсон тоже молодец. Он вообще молодец. Не вопрос. Безусловно. После такой прогулки Джина даже особо и не тянет. Желания такого нету. Слегка натянутый вот поводок.